Друзья, это просто фантастика. Удивительно, как природа может создавать такое. Ваимеа – это разломище глубиной в километр. Он появился после череды природных катастроф, землетрясений, извержений. Здесь сотни лет текла раскаленная лава. Потом она застыла, ее обтачивала река. И в итоге получилась гигантская рана на теле планеты. Земле, может, и было больно, но людям красиво получилось. Хочется сказать, ущипните меня. Но если бы это был сон, я бы не хотела просыпаться.